Автор Василий Никифоров-Волгин. Серебряная метель. До Рождества без малого месяц, но оно уже обдает тебя снежной пылью, проникает по утрам к морозным стеклам, звенит полозьями по голубым дорогам, поет в церкви за всенощной: Христос рождается, славите, и снится по ночам в виде веселой серебряной метели. В эти дни ничего не хочется земного, а в особенности школы. Дома заметили мою предпраздничность и строго заявили: если принесешь из школы плохие отметки, то елки и новых сапог тебе не видать. Ничего, подумал я, посмотрим. Ежели поставят мне, как обещалось, 3 за поведение, то я ее на 5 исправлю. За арифметику, как пить дать, влепят мне 2. Но это тоже не беда. У Михаила Васильевича двойка всегда выходит на манер лебединой шейки, без кружочка. Ее тоже на 5 исправлю. Когда все это я сообразил, то сказал родителям: баллы у меня будут как первый сорт. С Гришкой возвращались из школы. Я спросил его: ты слышишь, как пахнет Рождеством? Пока нет, но скоро услышу. Когда же? А вот тогда, когда мамка гуся купит и жарить начнет, тогда и услышу. Гришкин ответ мне не понравился. Я надулся и стал молчаливым. Ты чего губы надул? Спросил Гришка. Я скосил на него сердитые глаза и в сердцах ответил: разве Рождество жареным гусем пахнет, обалдуй? А чем же? На это я ничего не смог ответить. Покраснел и еще пуще рассердился. Рождество подходило все ближе да ближе. В лавках и булочных уже показались елочные игрушки, пряничные коньки и рыбки с белыми каемками, золотые и серебряные конфеты, от которых зубы болят. Но все же будешь их есть, потому что они рождественские. За неделю до Рождества Христова нас отпустили на каникулы. Перед самым отпуском из школы я молил Бога, чтобы он не допустил 2 за арифметику и 3 за поведение, дабы не прогневать своих родителей и не лишиться праздника и обещанных новых сапог с красными ушками. Бог услышал мою молитву, и в свидетельстве об успехах и поведении за арифметику поставили 3, а за поведение 5 с минусом. Умаявшись от беготни по метели, сизый и оледеневший, пришел домой и увидел под иконками маленькую елку. Сел с нею рядом и стал петь сперва бормотой, а потом все громче да громче: «Дева днесь присущественного рождает». И вместо «волцвий же со звездою путешествуют» пропел «волки со звездою путешествуют». Отец, послушав мое пение, сказал: ну не дурак ли ты? Где это видано, чтобы волки со звездою путешествовали? Мать полила для студня телячьи ноги. Мне очень хотелось есть, но до звезды нельзя. Отец, окончив работу, стал читать вслух Евангелие. Я прислушивался к его протяжному чтению и думал о Христе, лежащем в яслях. Наверное, шел тогда снег, и маленькому Иисусу было дюже холодно, и мне до того стало жалко его, что я заплакал. «Ты что законючил?» — спросили меня с беспокойством. «Ничего, пальцы я отморозил. И по делам тебе, не слуху, поменьше бы олетывал в такую зябь». И вот наступил, наконец, рождественский вечер.
Перекрестясь на иконы, во всем новом, мы пошли ко всеночной в церковь Спаса Преображения. Метель утихла, и много звезд выбежало на небо. Среди них я долго искал рождественскую звезду, и к великой своей обрадованности нашел ее. Она сияла ярче всех и отливала голубыми огнями. Вот мы и в церкви. Под ногами ельник, и кругом, куда ни взглянешь, отовсюду идет сияние. Даже толстопузый староста, которого все называют жилой, и тот сияет, как святой угодник. На клиросе торговец Силантий читал великое повечерие. Голос у Силантия сиплый и пришептывающий. В другое время все на него роптали, загугнивая чтение, но сегодня, по случаю великого праздника, слушали его со вниманием и даже крестились. В густой толпе я увидел Гришку. Протискался к нему и шепнул на ухо: «Я видел на небе рождественскую звезду, большая и голубая». Гришка покосился на меня и пробурчал: «Звезда эта обыкновенная, Вега называется. Ее завсегда видать можно». Я рассердился на Гришку и толкнул его в бок. Какой-то дяденька дал мне за озорство щелчка по затылку, а Гришка зашипел: «После службы ты от меня получишь». Читал Силантий долго-долго. Вдруг он сделал маленькую передышку и строго оглянулся по сторонам. Все почувствовали, что сейчас произойдет нечто особенное и важное. Тишина в церкви стала еще тише. Силантий повысил голос и раздельно, громко, с неожиданной для него проясненностью воскликнул: «С нами Бог! Разумеете, языцы, и покоряйтеся, яко с нами Бог!» Рассыпанные слова его светло и громогласно подхватил хор: «С нами Бог! Разумеете, языцы, и покоряйтесь, яко с нами Бог!» Батюшка в белой ризе открыл царские врата, и в алтаре было белым-бело от серебряной парчи на престоле и жертвеннике. «Услышите до последних земли, яко с нами Бог!» — гремел хор всеми лучшими в городе голосами. «Могущие, покоряйтесь, яко с нами Бог! Живущие во стране и сени смертей, свет воссияет на вы, яко с нами Бог, яко от рача родися нам, сын, и дадися нам, яко с нами Бог, и мира его несть предела, яко с нами Бог». Когда пропели эту высокую песню, то закрыли царские врата, и Силантий опять стал читать. Читал он теперь бодро и ясно, словно песня, только что отзвучавшая, посеребрила его тусклый голос. После возгласа, сделанного священником, тонко-тонко зазвенел на клиросе камертон, и хор улыбающимися голосами запел: «Рождество Твое, Христе Боже наш!» После рождественской службы дома зазорили, по выражению матери, елку от лапандового огня. Елка наша была украшена конфетами, яблоками и розовыми баранками. В гости ко мне пришел однолеток мой, еврейчик Урка. Он вежливо поздравил нас с праздником, долго смотрел ветхозаветными глазами своими на зазоренную елку и сказал слова, которые всем нам понравились. Христос был хороший человек. Сели мы с Уркой под елку на полосатый половик, и по молитвеннику, водя пальцем по строкам, стали с ним петь: «Рождество Твое, Христе Боже наш». В этот усветленный вечер мне опять снилась серебряная метель, и как будто бы сквозь вздымы ее шли волки на задних лапах, и у каждого из них было по звезде, и все они пели:
Рождество Твое, Христе Боже наш,